Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня я вам покажу, как отремонтировать звук на ноутбуке. В данном случае ноутбук у нас Toshiba Satellite A210. В нем барахлит правый динамик. При прослушивании музыки он репит. Вот слушайте. Этот нормальный? А с этим какая-то проблема. Сильно репит. Хрип. Так что мы сегодня его разберем и заменим этот правый динамик. У меня есть еще один такой самый ноутбук. Мы заменим и посмотрим, какой будет результат.